Наконец-то научились растапливать нашу печь. Вниз я положила бумагу и вот так крест-накрест положила 2 полена. Сейчас попробуем разжечь. Пока горит бумага, дрова еще не схватились. Я думала, нереально растопить вот такие огромные полена, но видите сами, они уже схватились и хорошо горят. Заслонка у меня полностью открыта, пока разгорается печка. И здесь вот это вот, она сюда отодвинута. И нам хватает, чтобы жара была 4 полен. Еще вот 2 подкину. И все. Сейчас еще немножко разгорится. Видите, как прекрасно горит. Смотрите, как горит наша печь. Я вот 3 полено положила. Крест-накрест. И сейчас прикрою. Да, забыла сказать, это береза. Так, здесь еще пока заслонки открыты. Я их прикрою на половину. И все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и пишите комментарии.